Так, вот у нас печка. Каминная печь с хлебокамерой. Плюс такой печи, это вот мы только что сложили, то, что они не боятся перетопов. То есть для тех, кто живет наездами, большой плюс в том, что тепло сразу же исходит из каминной дверки. И то, что она не боится перетопов. Вот мы только что затопили, можно сказать, первая топка. Вот так вот у нас 4 полежка горят. Если открываем зимний ход и поддувало, то сейчас начнут гореть повеселее. Вот. Аж гудит. Я так понял, прогреется она будет вообще прям, да? Звон, ну такой, да? Да, она прогреется, тут можно как это, как в кочегарке. Я говорю, как сама как ракета, чтобы потом не стартанула. Да, чтобы не взлетело. Это у нас счастливый обладатель печки.